животные, которые обрели новую жизнь благодаря протезам. Для такой азиатской страны, как Таиланд, слоны это не просто животные. Сегодня театрализованные представления с участием слонов привлекают сюда тысячи туристов. Кстати, в этой стране даже можно найти первый в мире госпиталь, построенный специально для лечения слонов. Одной из постоянных пациентов госпиталя зовут Моша. Она потеряла одну из своих передних ног еще в раннем детстве, когда случайно наступила на мину. Специально для нее местные специалисты сконструировали огромный протез, который помогает слонихе жить почти не отличающейся от других животных жизнью. Конечно, это животное никогда больше не сможет жить в дикой природе, ведь за ней необходим круглосуточный присмотр и уход.